Мировой океан занимает примерно 70% поверхности планеты, но при этом изучен по разным оценкам всего на 10%. И здесь большой вклад сделала наша страна. Знания, накопленные российскими учеными, в том числе помогают выйти в лидеры по добыче водных биоресурсов. Что уже сегодня создается для успешных экспедиций и как российская наука помогает повысить эффективность рыбной отрасли, расскажем в этом выпуске. Это как живой организм. Когда заходишь в машинное отделение, как слышишь, как бьется сердце судна. Это когда судно готовое навсегда уже покидает наш завод. Для нас это какая-то часть души. Говорят, что человечество изучило космос лучше, чем мировой океан. В космосе было более 500 человек, а на больших глубинах мирового океана около 10. Конечно, рыбную отрасль мы вместе с наукой изучаем. И это дает нам возможность как раз и рыбакам подсказывать, какие объемы, какой рыбы можно брать. Звонит юноша и говорит: а можно мы у вас купим малька? 10 штук. Мне 11 лет. Я буду фермером, я буду развиваться. Мы ему сказали: приходи, мы тебе просто подарим эти 10 штучек, не надо их покупать. Организовать экспедиции по оценке запасов водных биоресурсов, в том числе на озеро Байкал, также еще в 7 российских субъектах Федерации. Ученые будут работать в Тихом океане, на морях. Такие меры будут способствовать укреплению нашего суверенитета в науке и технологиях рыбохозяйственного комплекса страны. Развитие рыбной отрасли без науки невозможно. Ключевой отраслевой институт в НИРО в 2024-м провел более 800 экспедиций, чтобы оценить запасы водных биоресурсов. А в прошлом году их количество выросло почти до 1000. Такие экспедиции – одна из задач, которую решают в десятилетия науки и технологий. А новые возможности открывает научно-промысловый флот в НИРО. Сейчас это 5 океанических судов, 13 прибрежных и большое число маломерных. Как сегодня строят современные суда для таких экспедиций и что они умеют? Каждый из нас в детстве запускал игрушечные кораблики. Кто бы мог подумать, что я буду прикладывать свои руки, голову для строительства флота нашей сильной страны. А сейчас на этих стапелях флагманы российского исследовательского флота. Пригодился опыт, ведь здесь уже создавали аварийно-спасательные суда с высокотехнологичным оборудованием. Причем те, что строят сейчас, на 90% российские. А рыбопромысловый флот и исследование биоресурсов, оно очень актуально, что позволит потом приступить к серийному строительству данного вида судов. 2 судна проекта 17050 смогут работать хоть в Африке, хоть в Арктике. Способность маневрировать в самых сложных акваториях и лаборатории прямо на борту. Судно, чем оно уникально? Самое современное оборудование. Вот, телеуправляемый необитаемый подводный аппарат с возможностью погружения до 350 метров. Маленький батискаф. Пилот будет сидеть внутри судна. Большая африканская экспедиция началась в 2024-м. Полученные данные помогут увеличить вылов в Атлантической зоне Марокко с 60 до 100 тысяч тонн ежегодно. А Сьерра-Леоне готова предоставить квоту на вылов 40 тысяч тонн биоресурсов и доступ в свои воды для 20 наших судов. Мы изучали их вместе с нашими африканскими коллегами, в каком объеме они могут ловить сами. Какие-то водные биологические ресурсы будут предоставлены российским рыбакам. А какую роль в этой работе будет выполнять Дальневосточная рыбопромышленная управляющая компания? Это государственная компания, которая создана и набирает мощь и обороты. Конечно же, перед ней будут поставлены в том числе и задачи, кто осуществляет там промысел. А какие сейчас глобальные вызовы для развития рыбной отрасли и какую здесь роль играет наука? Это, конечно же, четкий прогноз состояния запасов и сохранение этих запасов для будущих поколений. Наука – это база для рыболовства вообще во всем мире. Для нас было бы очень интересно изучить мировой океан с точки зрения запасов, которые находятся свыше 1,5 километров. То есть там действительно целая вселенная. И, конечно, вот
изучение таких организмов – это будущее. По улову Россия в первой пятерке лидеров на планете. В минувшем году вылов лососевых вырос на 40%. По Минтаю более чем на 11% впервые за четверть века, а по сельди на 30%. И это абсолютный рекорд отечественного промысла этой рыбы. История этой группы компаний началась 35 лет назад с идеи и 3 человек на Курилах. Сейчас флот насчитывает 74 судна, а прошлогодний улов больше 600 тысяч тонн. Это 85% всей добычи Сахалинской области. В последние годы столкнулись с проблемой. Начал снижаться вылов тихоокеанского лосося, но и здесь нашли решение. Это вот Сахалина, хоккайдская селедка, которой не было 70 лет. И вот 5 лет назад она начала возобновлять свой цикл. А как вы это узнали? Это ученые сказали? Она стала приходить к берегам Сахалина. Мы финансировали здесь науку, чтобы мы описали эти скопления сельди, их динамику. В течение 3 лет мы это изучали. Мы посчитали, что наши риски, что они обоснованы. И вот мы решились на строительство этого завода. Меньше чем за год построили этот комплекс площадью 10 тысяч квадратных метров, а перерабатывают здесь в сутки 700 тонн сырья. В первую очередь ставку делают на Сахалино-хоккайдскую сеть, но принимают и обрабатывают здесь треску, минтай, лосось и другую рыбу. Ну а новому заводу и новые технологии. Это упаковка под вакуумом без доступа кислорода, что позволяет увеличить срок хранения. Насколько? Раньше мы хранили 12 месяцев, сейчас храним 24 месяца. Александр Савон – начальник цеха, хотя учился на технолога общественного питания, а на Сахалин приехал из Омской области. Как так получилось, что вы эту рыбу не готовите, а производите? Если честно, чисто случайно на уроке нам рассказали, что есть такая возможность ездить на Сахалин, попробовать себя на производстве рыбы. Все поняли, что я здесь хочу остаться надолго. Сахалин как регион – это номер 1 на Тихом океане по переработке рыбы. И в этой связи мы развиваем инфраструктуру, развиваем Корсаковский порт. Весь наш флот, который самый крупный на Тихом океане и самый современный, будет иметь возможность заходить в наш порт. А значит, мы сможем отправлять рыбу не в Корею, например, или в какие-то другие страны, а мы сможем сами ее перерабатывать. В будущем году планируется построить наше катание, переработку 150 тысяч тонн. И за последние 5 лет около 7 производств создано по переработке рыбы. А как с уловом в этом году? Что ждете? Где-то порядка 5 миллионов тонн, а уже больше 30 современных заводов построено, перерабатывающих. 55 судов построено, которые также могут перерабатывать рыбу на борту. На самом деле сейчас стали производить уже свое оборудование. Здесь это на самом деле одно из самых современнейших предприятий в Европе и в мире. Когда я спросила про улов, вы как-то сразу вот так стали показывать. То есть в душе вы рыбак. Мы все надеемся, что вот будет вот такой вот улов. Расскажите про ваш самый крупный улов. Я поймал тунца. А сколько килограммов? 50 килограммов. Пришлось потрудиться, покачать руки. Где-то порядка 30 минут я боролся с тунцом. Вкусный был? Конечно. Свежая рыба вся вкусная. Еще одно направление, где без науки не обойтись – аквакультура. Это разведение водных обитателей под контролем человека. В 2025 году наши компании произвели 96 тысяч тонн кормов для лососевых. То есть Россия самостоятельно обеспечивает более половины своих потребностей в этом сегменте. Хотя еще в 2024 году речь шла лишь о четверти. Стало больше и мальков, или, как говорят профессионалы, посадочного материала. Здесь рост в 2 раза. Это результат российского корма. Красивая рыба. Северная Осетия – один из лидеров по производству радужной форели. Но начинается вкусная аквакультура на производстве корма. В одном из выпусков есть решение. Мы уже рассказывали о тех, кто создает рацион на смену импортному. Российские предприятия очень активно переходят на отечественный корм. Ничуть не хуже западных аналогов. Если рынок будет открыт и корма вернутся, импортные, им будет крайне сложно завоевать рынок.
Елена Моисеева пришла в бизнес из науки, начинала в НИИ рыбного хозяйства. С поставщиками кормов на связи 24/7, чтобы еще улучшить качество. 4 года назад рискнула и сама занялась селекцией. Что такое современная импортная икра? Это, представьте, мясную курицу бройлера и беговую, не селекционированную. То есть разница по темпам роста может отличаться в 2-3 раза. Российским производителям нужно работать над тем, чтобы икра и малек, полученный из этой икры, был экономически более эффективный. Сегодня в этих бассейнах 3 миллиона российских мальков. Ну, было 0. Мы за 4 года увеличились в 10-15 раз. Регионы, которые мы поставляем икру малька, выросли в 5-6 раз. У нас здесь сом, карп, вот там есть сельдь, мы недавно были на Сахалине. Это все, что обитает в нашей стране. Омывают 13 морей. Неужели у нас только муксун, омуль и элись обитает? Это лишь маленькая часть, которую мы выписали из книги для себя и для гостей. Принцип шеф-повара – каждое блюдо – часть гастрономического путешествия. Не просто рис, а рисовые чипсы из вот такого экструдера. Яркая подача и строгий подход к качеству. Есть даже своя ферма. Рыба свежая, а современные технологии шоковой заморозки позволяют держать стратегический запас. У всего есть сезонность, перебои ловли. И если у тебя не будет дублеров заморозки, то что ты будешь давать гостям? То есть у вас всегда второй состав в морозилке уже? Да. Дары моря – важный источник ингредиентов для высокой кухни. А шеф-повар должен хорошо разбираться в физике, биологии и химии и, конечно же, быть немного художником. Например, стерлядь можно подкоптить. Для этого поджигаем дубовые листья. Так, ой. Мидии и томаты подаются в водорослях нори, а тунец под паром из масла той же рыбы. Знания и опыт помогают находить новые решения, а технологии претворять их в жизнь. Это вкусно.